И це просто разрыв и на декілька шортсов ты просто оплыски hm -hmm> это что размер прописку что ли сейчас или про чё? а я забыл что я с россиянами общаюсь что не скажи им все размер прописку а вы что-то кроме размера знаете а я размер про деньги у вас все время размер про не про зубы про зубы Моя любимая тема — это про зубы, про зубы. У вас такая щель в зубах, вот размер, как раз с размера вот того, что вы сказали вашей жены. Вот прямо линейкой можно. Вы не хотите померить? О, а можете померить? Пожалуйста. Пойдите померите у жены и померите потом щель в зубах. Вот я думаю, что там просто золотое сечение Фибоначчи. Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Киева. Я из Крыма. Из Крыма, и сейчас в Крыму либо выехали? Нет, я сейчас в Крыму. Вы Украину ждете? Нет. Ждете, что вас в тюрьму посадят? За что? Ну, если придет Украина, за то, что вы коллаборационист. А если в России просто пока что не придет Украина, то Россия всегда найдет для вас статью. Как там говорил э, очень умный человек, э, как там был бы человек, а статья найдется. В России да. найдут за что. Ну, давайте начнем с того, что я не могу никак быть чисто физически коллаборационистом, так как мне 20 лет. Значит, mm. я не голосовал на выборах, и значит, в принципе, мне мне нечего. На каких выборах, извиняюсь? Ну, на признание Крыма России. То не выборы. Когда было рефер... ну, референдум. Ну, не было референдумов, не было. Ну, как-то не было. Это даже вроде бы является военным преступлением, проводить какие-то акты волеизъявления под оккупацией. Ну, вот когда-то Гитлер в Австрии проводил референдум. Вот он вторгся в Австрию, оккупировал ее и проводил там референдум. Кто его может признать? Как под оккупацией можно провести под дулами автоматов референдум? И без международных наблюдателей. На нас никто дул автоматов не наставлял. Как мне 20 лет. Значит, я не голосовал на выборах. На нас никто дул автоматов не наставлял. По какому закону этот референдум проходил? Я Честно скажу вам, я не силен в политике, не силен в правовом поле, ну, то есть никаких, э, по каким законам это все было сделано. Я просто скажу, что у нас большинство населения абсолютно и полностью поддерживают Россию. И это вы как узнали? Вы со всеми я пообщались? Ну, по крайней мере, мой город, он хоть и небольшой, но там поддержка России максимальная. А вы считаете, что те, кто поддерживает Украину на сегодняшний день, могут свободно об этом заявлять в Крыму, так чтобы об этом узнали? Если их не устраивает положение дела, они могут приехать в Украину и бороться за, как вы сказали, ну как нас. Ну вот говорят, большинство так и сделало. Да, у меня есть достаточное ну... количество друзей с Крыма, которые выехали. Относительно вашего тезиса о а кудыште, ну да. Не фізично, не морально. Здравствуйте. Доброго дня, Чи вечора. Вже вечір. А ви з України? Ви українець? Так, я військовий зсу, українець, і я, так як і ви, зараз тут, типа, розважаюсь тим, що поставив ВІПН і вам показує, що я типу з Росії, мабуть. Так, О, так, зрозумів, дуже дякую. Якщо ви військовий, то О, вам величезна подяка. Так, да, тільки не, не тікайте. Я бачу, що у вас е, оформлена студія, що у вас, мабуть, мабуть, якийсь навіть стрім. Так, В, так, іде я... стрім. О, тоді я дуже буду вдячний, тому що е, я не просто військовий ЗСУ, я той чувак, що записав гімн ТРО. Звідки ти бро, я з ТРО. Нічого є, собі. От, е, по-перше, є чудовий кліп, і е, я там під псевдонімом Бобро, а нещодавно, саме першого числа, була прем'єра на перець ФМ і на армії ФМ моєї пісні ліричної е, Лист із неба. Це пісня, яка не залишить байдужим жодного українця. Я впевнений в цьому, тому що я, коли навіть я слухаю цю пісню, я в мене ну мокріють очі. я Майже плачу, або інколи навіть плачу, коли ніхто не бачить, тому що ця пісня вона е, саме про те, що ну що відбувається зараз. І, на жаль, е, ця війна забрала дуже багато людей і наших побратимів. І цю біль треба якось було показати. Я це спробував зробити в своїй пісні ліричні. І тут я вже під псевдонімом мрійник, тобто мрійник. Мри, а ник латинською. Такий Performance типа латинский, американская назва. Ну, мы же все уже идем в Европу, тому такая штука. Я с удовольствием поспокуюсь. Вообще, мне будет очень даже... Я дуже радий вас зустріти, це дуже приємно. Я скажу вам, що це відео я викладу. І в описі вставлю посилання на ваші кліпи, на ваші Якщо у вас є якісь соцмережі, в описі, в коментарях залюбки, все викладу. Зроблю на вас посилання. Е, от. Перш за, все, е, перш за все, ну, давай познайомимось. Мене Богдан звати. Станіслав, дуже приємно. Станіслав, дуже приємно. Е, Ну, оскільки буде викладено, тож спілкуюсь максимально коректно, незважаючи не на те, що я вже трошки е, е, в настрої, як то кажуть. Mm -hmm. от, е, скажу так. Е, на початку війни я волонтерив, коротше, прям волонтерив, мені навіть ТРО записався, потім волонтерство зайняло більшість часу, я прям, от, активно цим зайнявся. Написав пісню, звідки ти бро, я з ТРО. Е і вона залетіла, але я навіть не був тоді, на той час в ТРО. І я такий сижу і думаю, блін, ну не конгруентна. Типу, гімн ТРО записав, і всі пацани з ТРО кайфують. Е ну, класна пісня, і кліп класний. А я навіть не військовий. Коротше, мене совість замучила. Я пішов добровольцем в ЗСУ. От, і Зараз обороню небо, ну от так вийшло. Але мені це не заважає записувати нові пісні. Це, ну, це дуже нам, круто, не зупиняйтеся. Будемо вас підтримувати, будемо допомагати. Це дуже круто. Морально-психологічне забезпечення це ж взагалі е, не, дуже важлива річ, дуже я важливий чинник. Я захищаю небо як військовий, і я е, е, намагаюся е, трошки якось Як бобро, мій перший синічний псевдонім підбадьорити хлопців-побратимів, що напередку, і як мрійник, дати можливість випустити емоції. Ну Це мій другий синічний псевдонім мрійник. От, випустити емоції всім людям, тому що, на жаль, дуже багато через те, що відбувається. Перепрошую за слово. Ну, нічого нічого страшного От, і, ну, кожен воює як може, і я таки вирішив, що, що я не можу мовчати. Знаєш, типу, в мене була така фішка, я записував е на телефон на програму якісь свої пісні, якийсь репчик для себе там, може для друзів похвастатися. Але тригером якраз е війна стала, і я там. Просто одній людині показав другій, і так зорі склались, що мені все ж таки вдалося це на широкі маси випустити. І далі я зупинятись вже не хочу. Не я зупиняйтесь читаю. ні в якому разі. Більше, краще. до речі а ти е, стрім, типу, записуєш. Ну, зараз він записується, а потім будеш нарізати. Якщо. Так, так, так. Зараз стрім. От люди люди вам дякують. От, просять, щоб я ще вам подякував. Всі а дуже дякують, всі якщо дуже раді. Якщо люди дивляться, я зараз, хай воно може і Гарімо буде звучати, Я таки включу пісню. Нехай вони спробують. Зараз, бо вона тільки виклалась на платформи, буквально сьогодні. Mm -hmm. Може, не на всіх вона ще є. Я включу зараз пісню. От просто відгуки. Я є, є, раді... Єдиний момент такий, що на стрімі, на стрімі це буде дуже доречно, але потім не вийде зробити нарізку, бо Ютуб автоматично задетектить вашу пісню і просто не пропустить відео як порушення авторських прав. Ні. От. То я про те, що ти можеш зробити, е, обрізати інтерв'ю, наприклад, зараз, ну, е, mm -hmm. до того моменту, як ця пісня прозвучить. Мені просто зараз А вже ж треба... давайте так, давайте так. Тоді. Да. Просто yeah. пісню треба буде. А, ну. Так, так, так. Здравствуйте. Добрий ночі. Я із Києва. Я з Росії з Челенішки. Какие вопросы а к вы... украинцам? Да, никаких уже не осталось. Какие А что в рулетке делаете? И... Да, да. я так понимаю, он блогер. Да. Здорово. В рулетке? Да. Ну, хотелось бы найти каких-то адекватных украинцев, которые... которые готовы общаться с Россией. Так я вот специально россиян ищу, специально только с россиянами общаюсь и готов общаться. Только не про, про да рыбалку, я... и про фильмы, и не про музыку. Да, да я знаю таких блогеров, как вы, наверное. Ну ладно, давайте пообщаемся. Может, если у вас есть вопросы, я отвечу. Ну, для начала, как вы к войне относитесь? Отрицательно, максимально. И к СВО Война, тоже? Белар... К СВО нет. К СВО лучше относитесь, чем к войне. Ну, как? Как, как лучше? Это вынужденная мера. Вынужденная это чем? Там на, на, наши парни погибают, ваши парни погибают, ну, все в, погибают. Ваши парни погибают на нашей земле, куда их не приглашали, а наши парни защищаются свою это, землю. Это наша земля. Это наша земля. Эм, по какому праву? Давайте сразу: по праву сильного? Или по каким-то международным. Договоренности? А нет, по, -чело по, по человеческому, я не из тех людей, там верующие, там что-то там вот, что наши православные, там. там. Просто люди, которые стремятся в Россию, вот они живут. Так они берут и чемоданчики живут. и едут в Россию и в Хорсоне. Они живут в Хорсоне и еще в других регионах. И они прекрасно валиются в нашу страну. А в Херсону ну, под Украиной по сейчас? Ваше, по вашим мнению, это по вашему мнению они чемоданчики возьмут? Тут нет. Возьмут, возьмут ну, еще как возьмут. Дойдут, дойдут, дойдут наши войска, как бы. И все, а ну, куда дойдут там ваши нет. войска? Чемоданчиков, ну куда, куда они идут? А вот, а да. э <laughs> это же это это видно по глобальной карте, по моему. По глобальной карте видно, да. что вы не смогли защитить О, свой да, крокус. За, а, за... О, то есть это вот этот момент вас беспокоит да смотри тут вилка два варианта существует всего два варианта или М -м. это рязанский сахар классический то есть это постанова путина в таком случае а, то есть вы из этих людей не так я же говорю два варианта мы сейчас обсудим мы сейчас обсудим два варианта первый это все сделал путин в таком случае вы можете успокоиться, что у вас органы так плохо работают не потому, что так плохо работают, а потому, что это Путин все приказал и спланировал. Но минус в том, что вы поедете, на, моб... поедете по мобилизации в Украину. Или еще какие-то диктаторские законы после этого будут. И другой вариант. Это делал не Путин, это действительно террористы, может быть ИИЛ, может быть Украина. Тогда вопрос... Вам не страшно, что у вас так органы работают? Что четыре человека в растянутых майках на одной и той же машине приехали по центр, успели там всех пострелять, взорвать, спалить, поджечь, и на этой же машине успели уехать, и их якобы словили только где-то за 250 километров. Вас устраивает, как налогоплательщика, что на ваши налоги вот так вот работает и вас защищает ваша страна? Вот. Как-то так. Какой вариант выбираете? Вам какой ближе? Какой роднее? Столько вопросов было. Один, один вопрос. Учиться, один вопрос. Отвечать. Вам больше нравится, а что главный, это Путин поставил? Или это действительно у вас такая дырявая полиция и ФСБ и все эти ФС, ФСО и так далее? Какой а вариант то, выбираете? И всех живых взяли. Всех исполнителей, абсолютно всех живых. Это ничего для вас никак не. Я нравится. еще раз повторяю. Четыре человека успели доехать до центра, успели этот центр человека? захватить, там... Там... успели там... этот центр поджечь, успели там все взорвать и уехать оттуда. Уехать и еще полиция к этому времени не приехала. Их уже ловили где-то вот там вот. Вот так работают это ваши вот органы. А, то есть они должны вообще буквально в две минуты примчаться? Ну, в нормальных странах, в странах вот так очень... вот работает, а ваши, да, никто никому не должны. Но если это Путин организовал, тогда вы можете расслабиться, что все ж таки органы более-менее проработают. Но в вашей стране ваш президент убивает ваших же людей, чтобы после этого вводить диктаторские законы. Какой вам вариант больше нравится? Мне оба нравятся. Мне нравится вариант, когда мы Авдеевка, у вас это мне нравится вариант, когда... Да, чувак, было... чувак, но ну Россия наб... намного больше, Россия намного сильнее. Россия обещала за три дня взять Киев, и два года взя... брала Авдеевку. Полтора года брала Бахмут, два года брала Авдеевку. А теперь вы не можете защитить свой Крокус? А что в Белгороде? О, а что в Белгороде? Подожди, подожди. Что там в Белгороде? подожди. Белгород, а Белгород, что защитить Белгород, Белгород, Белгород не можете пригранично? А вы Белгород, не можете защитить Белгород, свою Белгород. приграничную территорию, не можете защитить. Как так? А Херсон почему отдали? Вписали в Конституцию, теперь это наша область. А как же ж херсонцы, которые вам поверили? Так вам просто отрезали треть страны и выбрать блядь, Чувак, теперь... О, ты вак, знаешь, насколько Украина экономически слабее, чем Россия? Насколько она меньше? Ты знаешь, что Украина 10 лет в АТО, измажденная Россией? Насколько Россия большая страна? Насколько она экономически больше Украины? И насколько вы это все зная... Планировали Украину захватить там за неделю. А теперь вы не можете свой Крокус защитить. И Белгород не можете защитить. И Херсон не можете защитить. О, короночка, козырная, козырная, вот так вот. А что с Черноморским флотом, а? А, чувачок, что с Черноморским флотом? У вас флота абсолютно нет. Так мы без флота весь ваш флот уничтожили, нет, без вот флота, чувак. Без флота уничтожили ваш флот. Эрдоган просто всыкается со смеху с вас вообще. Просто Черноморский флот разобранный на детали. Понимаешь, в чем прикол? Понимаешь, в чем прикол? Право сильного забираете. Вы забираете свое, да, и что, и куда вы забираете? А в Крокусе не, не ваше, а в Белгороде не ваше? Кстати, как, ваши предки вот эти бандеровцы, также будете в саду. По, давай давайте, давай чем? давай давай. А что ты, а ты еще про Что ты еще кроме салат можешь по сказать по лесам? Ховаться будешь. Что ты еще ну, можешь что? сказать? А -а -адекватно? Нет, от кого нет. от кого мы по лесам? От ваших ФСБшников, которые в Крокус ехали 40 минут. Мы будем ховаться, то да мы умрем со старости. Пока ваши ФСБшники до нас доедут. Какие же вы дырявые бездари. Просто и все, что ты можешь сказать, что-то там сали, пересадали. Что ты еще можешь сказать по сути, чувак? Я даже не знаю, о чем с тобой еще говорить, тебе это интересно, или ты э, или от человека, внимание? который может разговаривать про мне ничего не интересно, чувак. Нет, что не. А, шо шо не шо не. Ну, ну ты ну, по делу хоть что-то ты... сказал тебе бы, что-то сказал бы по делу ваши типы там. Это, это по а, это крокус, это... Где они всасывают? Где они всазывают? Нас население в пять раз меньше, нас меньше армия, нас меньше людей, нас, наша экономика слабее. Вы нашу территорию обстреливаете. Вы оккупировали Донбасс и Крым еще до 2022 года, еще с 2014. Мы в разы слабее, мы в разы в дефиците, и вы ничего не можете сделать. Чувак, вы а... что коты? Хорошо, что ты про это вспомнил, потому что отца только ты. Заходи на канал Станислав Чумак, посмотришь на свою тупорылую, пьяную, безмозлую морду. В, разно, в разные стороны смотрящие глаза и отсутствие зубов, как у любого россиянина. Величие. Не флота, ни зубов. Вот так и назовем видео. Запомнил? Запомнил? Ищи видео по названию. Не флота, запомнил. ни зубов. Я все запомнил. Все, да. покедово. Bebe.